Всем привет! Сегодня будет десерт всего лишь из трех ингредиентов. Давайте готовить! Для начала нужно взять 10 грамм желатина, добавить в емкость, сюда же залить кипяток. У меня это 30 миллилитров воды. Все хорошо перемешать до однородной массы. Далее нужно взять два средних банана, нарезать и добавить сюда же в емкость. Добавьте 4 столовых ложек какао-порошок. Это придаст нашему десерту насыщенный шоколадный вкус. Сюда же выливаем 15 грамм гущенки. Все хорошо сбиваем блендером до однородной массы. Переложите в смесь в любое сервировочное блюдо по вашему выбору. Вы можете использовать стаканы, миски, кому как будет удобно потом это все кушать. У меня получилось это все на два стакана. Я отправляю в холодильник на 30 минут. Для дополнительного изячества вы можете украсить свой десерт кусочками банана или, как сделала я, у меня это кокосовая стружка. Распределите все по всей поверхности и десерт готов. Спасибо за просмотр. Не забудьте подписаться на мой канал, чтобы получать больше интересных рецептов и советов по приготовлению. Всем пока. Спасибо за просмотр.